153 тысячи. Не знаю, правда, нет. Ну, короче, двигатель холодный, вот здесь первый датчик холодный еще. Я уже минуты 3 прогреваю, вот сейчас слышно, гидерки стучали, перестали. Вот такой звук. Сейчас вот накрыто уже. Вот такой звук. Ну, в принципе, это нормально. То есть на холодном это вообще нормально. Все, прогрелся сразу. То есть уже ближе к 50 уже стука нет. Вот так вот. Дымоуха. Ну, дым нормальный. Не синий, ничего. Хотя немножко масло поджирает. Блин, жалко не передать запах вонищий, капец. Катализатора нет, поэтому воняет. Ну, короче, как-то так. Вот сейчас вот все равно слышно. Вот. Гидрики постукивают. Так, открою. О, сейчас только открыл, так переставил. Переставил. Все, опять. Ну, то есть вот такой кратковременный стучок гидрокомпенсаторов. Цик-ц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 ик. Перестает. Опять цик-цик-цик-цик-цик-цик. Перестает. То есть это прокачивается один из 16 гидрокомпенсаторов. Вот такой вот. Такие стаканчики маленькие. Перевернутые. Это гидрокомпенсаторы в них. Ну, то есть гидротолкатели. В них сам толкатель внутри гидрокомпенсатор. За счет давления масла он компенсирует тепловой зазор. То есть ключевое слово масло, тепло и зазор. То есть если нет масла, нет тепла, нет зазора. Точнее наоборот, большой зазор, люфт. За счет люфта происходит стук. Если двигатель нагрет, но масло туда все равно плохо поступает, все равно стука не будет. И также, если уже масло прогрето, но двигатель даже еще более-менее, ну так на морозе, например, он все равно стучать не будет. То есть если у нас масло холодное, двигатель холодный, будет зазор, будет стук. Если, кстати, это даже по книге написано от 3 до 5 минут. От 3 до 5 минут это вот нормально. То есть книга есть у меня. Вот такая вот книга. По ней все можно прочитать. Ну, короче, вот такое видео.